В лес, в рыбалке меня приучили мои родители. У меня была деревня в Ярославской области, за городом Переславль-Залесский. Вот, мы постоянно ходили там на рыбалку, на реку Нерль, соответственно, за грибами. Я просто люблю рыбалку, люблю природу, тихую охоту. Конкурентов много, людей много в лесу ходит. Но свои грибы, они остаются свои. Итого у нас получилось. 1, 2, 3, 4 беленьких, подосиновик, подберезовик, лисички и чернушки на засолку. Очередная партия.